Всем здорово, вы на канале Мотопацаны. Сегодня с Илюхой сидим в гараже, делаем бита маленького. Он Илюха подрамник варит, делает. Вот. В гараже, конечно, цвета маловато. Вот, ну что есть, тут все, две лампочки получается по бокам и все. Нет, что бита вообще не видно почти. Да как это так? Ну, да, на телефоне видно. Уже рама почти полностью готова, все проварено. Буквально немного осталось. Уже весь маятник полностью готов. Ну, Илюха все рассказывал в предыдущем видео про него. Вот, сейчас, короче, варит прогрессию. Ну так он будет. Поставила без прогрессии, короче, был слишком мягкий. Вот, решил сделать пожестче. Ну, как у меня прогрессия примерно такая же будет. Ну, может, чуть другая, только у меня на подшипниках, у него будет на втулочках. Кто-то писал в комментариях, что прогрессию лучше не делать. Да, но мы, короче, решили сделать. Так, вот Ванька, пит 160 тоже скоро выйдет. Вот, нужно потом карбюратор будет почистить. С маятником нужно что-то будет придумать. Плюс прилично маятники. Сейчас покажу. Так, короче, его люфт. Нужно менять втулочки на маятники, получается. Вот, так скоро выйдет, короче, видео, там, где я поломался на своем питбайке, катался на климовской балке, и у меня в зажигании проводок один отошел. Вот, я на месте не смог сделать, я толкал его, короче, часа полтора домой. Ох, скоро видео это выйдет, не знаю, вышло оно уже или нет. Вот, и сегодня просто в гараже сидим, делаем этого питбайка. Проект с питбайком, надеюсь, скоро закончится. Илюха почти каждый день варит, делает. Вот. Сейчас, получается, прогрессию делаешь. Вилек сварил. Хвостик. А, это быхль, получается, наш. Сюда он становится, вот по нему нижнее крепление. Пластик весь есть. Движок будет 72-шка стоять. Вот, будем надеяться, что он потянет. В принципе, он сам по себе маленький, легенький. Вот колесики до 12-14 стоят. Что, рассказать о прогрессии? Ну, расскажи немножко. Ставил я, короче, амортизатор на... Вот здесь крепления варил, я их уже срезал. Мягкий был амортизатор, но у меня есть, кстати, видос, как я делал амортизатор. Вот. Оказался мягкий амортизатор. И сейчас вот делаю прогрессию. Вырезал такие вот треугольники из где-то металл шестерка, наверное. Вот. Потом получается здесь на 10 болт, а здесь на 12. 2 болта будет. Вот. Получается сюда приварил, вот здесь втулку приварил. И вот сейчас делаю тягу такую, короче, варю. Это квадрат, короче, где-то 15 на 15. Это не профиль, не труба, это именно металл. Вот. И, короче, сейчас вот отсюда и вот сюда закрепляю вот такую тягу. И все, и прогрессия должна работать, короче. Ну, сейчас посмотрим. Я даже сам первый раз делал прогрессию, так что не знаю, как она будет. Что да как. И посмотрим. Тут сами делаем, пытаемся. В первый раз Илюха полностью раму, сам все сварил, маятник. Все полностью самодельно. Да, такой первый опыт. Ну, не первый, Илюха уже делал самодельный питбайк. Но там был чуть похуже немножко, так первая попытка была. Этот прям получше. Вот. Был у нас образец, вот этот КС-160, плюс-минус сделали похоже с него. Вот форма рамы, ну примерно похожая, вот. Как образец его брали. Ну рама такая, а вот по длине там более СТТР. Ну да, чуть поменьше рама, а форма примерно такая же. У меня рама вообще другая. Мне, короче, срочно внишку нужно делать уже. Срочно либо красить, сидушку перешивать. Тут делов куча в нем еще. Все никак не сделаю. Что, обрезал? Да. Горячий? Да. Фух, такой видосик сегодня будет. Такой больше
вышел в ложик с гаража. Ну, как мы тут сидим, делаем, ремонтируем. Резина, конечно, слабоватенькая для него, но я думаю, покататься пойдет. Я чуть сказал пожирнее, а Ванька вообще резина хорошая, она же стертая, но шип прям широкий стоит у него. Нужно срочно делать, тоже выкатывать на нем. Тут тоже Ваня говорит, будет сетушкой пришивать, наклейки хочет заказать на него, графику полностью сделать. Также тут маятник сделать, карп почистить, так, тоже по мелочам. Фух, Илюха, как думаешь, через сколько он выйдет? Кто? Питбайк этот самодельный. Ну если так... Ну если б я прогрессию не начал делать, там если других дел домашних не было, каждый день был, и все запчасти были бы, то я бы уже бы выехал, завтра бы выехал. Ну а так минут через неделю? Ну я думаю, так если заниматься, то через неделю выйду. Короче, надеемся, что на следующих выходных уже будет видос первого выезда на самодельном питбайке. Так, накинул, короче, бак, сидушку, пластик. Вот, как-то так он, в принципе, смотрится. Я думаю, на возраст 13-14 лет вообще самое то. И либо нет для высоких. У нас Илюха не особо высокий, да я высокий. Прям, я, конечно, маловато будет. А Илюхе, я думаю, в принципе, нормально он будет. А вот если я так по длине. Пластик, наверное, не смотрится, как будто он маленький. Он прям, в принципе, пластик прям в размер встал. Пластик такой же, был мне на прошлом пяте, на моем черном, на Мустанге 110. Вот, точно такой же пластик был по размерам. Тут пластик чуть побольше, конечно, стоит, подлиннее. Ну, тут тоже другой же пластик стоит. Вот, а тут его можно прям в сборе. Вот так, в принципе, садимся и вот так, и не знаю, можем вот ехать. Думаю, нормальный размер. Покататься тем, что он маленький, он прям, ну, мощный будет. Конечно, 72-шки маловато, у сюда бы 110 вообще было бы идеально. Вот. А так просто по полям, по буграм покататься, как полностью самодельный питбайк. Там не считая там вилки, там, допустим, такого. Вот, рама, маятник, все полностью самодельное. Поэтому нормально будет. Дисковые тормоза с питбайка стандартный сзади стоит. Супер, тогда поршневой. Потому что К нам, короче, приехал Кирилл. Потому что он сильно этот, скажи мне. На Минске кроссе. Вот такой Я зверь. не думал, что Минск может на ну дай заднем прокачу. раздавать. Прикинь, они как... Да. Короче, такая техника. Сцепление ведет, походу. Да, немного ведет. Слышишь, знаешь, сколько у него денег? Лишь бы он за 25 ушел. Блин, резонатор, я не думал, что ты его сюда влепишь. Да, только банку надо сделать. А, так гляда, трет. Да, она трет. О, ого, по центру резонатор выходит. резонатор, чей? Это этот, скажи мне, Илюша. Ну, Прикольно. Блин, ну я думал, ты его сюда влепишь. Я тебе корзину свою привезла, брат. А что с ней? Она тоже восходовская. Да не, ну что ты Я чудишь? купил новую, я тебе серьезно говорю. Так, ну что, на этом наш видеоролик подходит к концу. Постель в гараже, починили питбайк, Илюха там сделал полностью прогрессию. Вот, теперь... Празднуем нашу прогрессию. Короче, собрались с пацанами, да, решили на мангале пожарить мяска с картошечкой. Есть прогрессия. Да, короче, у нас там банька еще готовится, сейчас баньку пойдем париться. На этом наш вечер подходит к концу. Вы были на канале Мото Пацаны. С вами был Артем, Илюха, Игорь и Кирилл. Вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии по поводу наших мотоциклов, что вы хотите видеть в будущих роликах. У кого больше там покатушек разных, ремонтов, обзоров. Вот, снимем ролик про Кирилла, Минск Кросс будет на канале. Также у Игоря есть тоже мотоцикл свой, на нем тоже будет видео на канале. Вот, скоро поснимаем обзорчики, покатушки. Все, мы пойдем в баньку париться. Всем пока.